И мы приветствуем вас сегодня, уже 23-й день Адвента, это уже конец. Мы пришли уже к самому концу нашего Адвент-календаря, и мы сегодня поговорим о комплиментах. И комплименты могут быть и хорошие, и плохие, и о них мы сегодня хотим поговорить. Я приветствую вас. Тема достаточно замудренная, но постараемся разобраться. Как сказал Гена, комплименты могут быть разными. Мы по-разному можем выражать свое отношение друг к другу, и мы в любом случае его выражаем. Говорим мы комплименты или не говорим. Все равно мы как-то показываем, что мы относимся друг к другу так или иначе. В психологии есть такой термин, как поглаживание. Вот, когда мы гладим друг друга. Но гладить можно по-разному. Можно физически гладить, а можно вербально. Что это значит? Знаете, и вот это вот не физическое вербальное поглаживание, оно, вот возьмите пример, простой пример, Библия нам часто приводит пример природу, животных или еще кого-то. У кого-то есть собачка, возьмите, погладьте ее. Начните гладить собачку, что она делает? Она начинает радостно вилять хвостом. И это такой образ, конечно, не к человеку, но он существует, есть такой образ, и природа нам это показывает. И так же самое и мы, люди, нам приятно, Внимание, мужчине и да. женщине, да, внимание, оно всегда приятно. И мы как-то отражаем внимание другого человека, отражаем, и это видно, как мы воспринимаем это. То есть поглаживание – это такое любое внимание к человеку. То есть когда ребенок рождается, мама и папа его гладят, целуют, обнимают, носят на руках, качают на ручках, смотрят в глаза ему, называют его какими-то ласковыми прозвищами, ути-пути, хвалят, там, о, ты молодец, ты покакала. Все это и есть так называемое поглаживание. То есть в начале жизни мы даем ребенку больше таких физических поглаживаний. А по мере того, как ребенок взрослеет, мы даем ему уже словесные какие-то поглаживания. Мы можем его хвалить, там, ободрять, поддерживать в чем-то, хвалить за оценки, восхищаться им. И все, абсолютно все люди нуждаются в поглаживаниях. Если человек он не получает таких реакций, отклика, другими словами, поглаживаний, он будет испытывать голод по поглаживаниям. И он будет искать самыми разными путями. И давайте поговорим о том, какие бывают поглаживания. В первую очередь они бывают позитивные, так называемые комплименты, да, и негативные. Позитивное – это такие поглаживания, которые вызывают у нас теплое, приятное чувство. А негативные, соответственно, вызывают у нас негативные чувства. То есть если я говорю человеку «я тебя люблю», у человека появляется такое чувство теплоты, и ему хорошо. А когда я говорю «я тебя не люблю», это тоже поглаживание, это тоже комплимент, это тоже наше отношение к человеку, выраженное нами, но оно вызывает чувство неприятное. Также бывают поглаживания психологические, физические, там, вербальные и невербальные. То есть можно показать свое отношение к человеку, просто дотронувшись до него, посмотрев в глаза, улыбнуться. И человек понимает, что между нами что-то есть, что-то доброе, что-то хорошее. Мы что-то сообщаем, а можем сказать словами. Также поглаживания бывают такими, так называемыми, социальными и внутренними. Внутренние – это те поглаживания, которые мы даем сами себе. Да, мы внутри самих себя тоже себе что-то сообщаем, тоже себе что-то говорим. Мы говорим себе. Да, и об этом тоже написано в Библии. Многие пророки, да, они говорили сами с собой, как написано. Сказала Да, и сказал я в своем сердце, там, и сказал я, и подумал я, и понимаете, то есть люди, они имеют такое свойство, такую потребность даже сами в себя исповедовать хорошие вещи. И это полезно для для внутреннего нашего человека. Мы утверждаемся сами в себе. Да. А есть комплименты, поглаживания такие социальные, которые мы даем другим людям и получаем от других людей. Это важный аспект нашей жизни, важный аспект наших отношений. И самое важное, наверное, такое деление поглаживания – это поглаживания бывают условными и безусловными. Да, и безусловное поглаживание – это за то, какой человек есть. А условное поглаживание – это за то, что он есть, за то, что он сделал для нас или для кого-то другого. Да, то есть мы можем строить свои отношения по принципу, что я тебя люблю, ты мне нравишься, ты хороший, у тебя все получится, мы будем вместе друг с другом до конца. А можем быть скудными на поглаживании и говорить друг другу или своим детям что-то только тогда, когда они что-то для этого сделали. Чем больше безусловных позитивных поглаживаний в семье, тем крепче отношения, тем крепче брак, тем здоровее брак. И поглаживания, они подкрепляют поведение, ведущее поглаживанием. Что это значит? Чем чаще мы говорим человеку позитивное поглаживание, тем чаще он будет делать вещи, которые ведут к получению такого вида поглаживания. Если человек часто получает негативное поглаживание, ребенок, например,
то он будет делать все и вести себя так, чтобы еще получить негативных поглаживаний. Это примитивная модель, но так мы устроены. Давайте такой простой пример. Жена пилит мужа. Ты не сделал то, ты не сделал это. И, казалось бы, муж должен сказать: я не сделал, ну хорошо, я пойду сделаю. Да, но работает это почему-то наоборот по-другому. То есть, если жена будет пилить мужа, ты там то не сделал, это не сделал, муж так и продолжит сидеть на своем диване или уткнувшись в свою игру и будет продолжать это не делать. И в следующей ситуации он опять будет выбирать такую же модель поведения. Тянуть, что-то не делать, чтобы опять нарваться вот на эти негативные поглаживания. И вспомните, это часто бывает в семейных отношениях у мужа, когда жена уже 5 или 7 раз сказала, а потом еще добавляет: да сколько раз я тебе уже сказала, сделай там то или иное. И муж говорит: скажи один раз, и я сделаю. Хватит уже говорить, понимаете. И чаще всего у жены уже не хватает, недостаточно веры там на то, что достаточно мужу сказать один раз. Наш мозг думает так: если нет позитивных поглаживаний, если я не слышу чего-то хорошего в свой адрес, то мне подойдут и негативные. Это очень странно, нам кажется, но на самом деле наша психика так устроена. И поэтому мы строим свою коммуникацию друг с другом, свое общение друг с другом, как бы вытягивая иногда друг друга на негативные вещи. Но в действительности мы хотим просто общения и близости друг с другом, просто мы вытаскиваем эту близость и потребность в поглаживании, в контакте друг с другом вот такими странными способами. Иногда мы говорим про капризного ребенка или сильно бурно такое поведение у ребенка, и мы часто говорим, что вот он просто внимания хочет, поэтому он так себя ведет. И это правда. И мы как дети, мы взрослые люди тоже как дети. Они бывают капризными для того, чтобы получить внимание. И у каждого из нас есть внутри уже сложенный свой так называемый банк поглаживания. То, что мы накопили в себе за все годы нашей жизни, начиная с самого детства, с момента, даже когда мы были в утробе, в животе у мамы. То, что в нас положили, или то, что мы сами говорим о себе, и составляет вот этот банк потребностей, и этот банк поглаживания, который есть внутри нас. А если в нас положили только негативное, критику, недоверие, много-много негативных вещей, то что мы можем из себя достать? Мы тоже будем доставать из себя то, что есть у нас. Написано в Библии о сердце человека, что из доброго сокровища человек выносит доброе, из плохого плохое. И мы живем с этим банком поглаживания и действуем так, чтобы получить еще больше того, что уже и так и есть внутри нас. И очень важно научиться менять валюту в этом банке с негативной валюты на позитивную. И Библия много говорит о языке. Языком мы делаем вербальные поглаживания. Мы много чего говорим друг другу. Иаков, он говорит: так и язык. Небольшой член, но много делает. Да, это интересный очень библейский стих, который говорит о том, что очень много в нашей жизни, в наших отношениях завязано на том, что мы говорим друг другу, что мы сообщаем друг другу. И язык — это что-то очень маленькое, несущественное по соотношению, по размеру с другими членами тела. Это не сердце, это не мозг наш, но он играет настолько важную роль в нашей жизни, что он, по сути дела, управляет, как написано в Библии, всем, что у нас есть. Еще одно место, это от Матфея, 27 глава, 14 стих. «И не отвечал ему ни на одно слово. Так что правитель весьма дивился». Это место об Иисусе, когда он стоял перед Пилатом, перед правителями, и когда ему задавали вопросы, Иисус не отвечал ни на одно их слово. И мы тоже должны знать, где мы можем говорить, а где нам не нужно говорить. Мы должны иметь мудрость в семейных отношениях, очень четко взвешивать свои слова, особенно когда ситуация требует особенной взвешенности, и мы должны иногда наложить руку на свои уста. В Библии очень много мест, где говорится о том, что мы должны иногда просто молчать. Мы должны вообще не вставлять никакое слово, потому что не зря есть поговорка «молчание золото». Особенно если это в заносчивости. Знаете, когда напряженные отношения, когда давление, именно когда в момент конфликта, именно Библия об этом говорит, в момент конфликта вы должны положить руку свою на уста, чтобы не произнести плохих слов, чтобы не произнести слова, которые потом могут работать в чьей-то жизни. И в притче Соломона в 16 главе 24 стих написано, что приятная речь — это сотовый мед, сладка для души и целебна для костей. Интересно. Слова, они имеют такую силу. Они сладки, они целебны для костей. И на самом деле, возвращаясь, суммируя тему, которую мы сказали, мы можем сказать, что в нашей власти извлекать из своего сердца
очень много поглаживаний, и физических, и вербальных. Но сейчас мы говорим больше о вербальных, о том, что мы говорим. В нашей власти творить что-то, что есть между нами. Мы делаем это словами. Как словом Бог творил мир, так и мы словами творим или вытворяем то, что есть между нами. Да, интересное выражение. Да, творим или вытворяем. Так, призыв такой, давайте творить, нашими словами творить. И как Марина уже упомянула, что Бог, Он творил словом весь мир, и все, что есть на земле, и человека сотворил тоже словом, и вдохнул жизнь в человека. И мы просто хотим призвать вас и тоже нас, чтобы мы творили доброе нашими словами. Наши слова имеют силу. И важный момент, мы должны стеречь свои уста, мы должны внимательно относиться к тому негативному, что исходит от нас, запрещать себе говорить какие-то плохие вещи друг о друге, критику. Но это только первая часть работы, которую мы должны сделать. Вторая часть — мы должны не просто молчать и не позволять себе говорить плохо друг о друге, но мы должны также говорить хорошее друг о друге. Мы должны быть способными любить друг друга. Мы должны быть способными выражать похвалу, поддержку и любовь словами. Написано, что будем любить не словом только, но делом и истинную. Мы должны любить словом. Мы должны любить словом и подтверждать свою любовь. То есть 3 момента, когда мы заграждаем себе уста, мы не говорим негативного. Второй момент, когда мы просто молчим тогда, когда нужно молчать, как молчал Иисус. И 3-й момент, когда мы говорим позитивно, когда мы говорим слова поддержки и ободрения друг другу. И на сегодня мы с вами прощаемся. И у нас еще остался последний Прощальный день. Прощальный день нашего Адвента. До завтра.